Класс у нас очень. По крайней мере, по сравнению с тем, что мы в городе показываем, Тёма, сугробы по пояс и молчаливая поступь солдат, отлитая в пули сыновья совесть и в сердце присяга, ни шагу назад, ряды ополчения у стен мавзолея, последний парад и последний приказ. Смотрите, потомки, сейчас в наше время вновь оживет о героях рассказ. Как это было? Как совпала война, мечта, беда и юность. И это все в меня запало, и лишь потом во мне очнулось. Сороковые, роковые, свинцовые, пороховые. Война гуляет по России, а мы такие молодые. У эшелона обнимется искренне и ровнее. Солнечные глаза твои вдруг затуманит грусть. До ноготков любимая, знакомая руки сжимая, повторю на прощание, милая, я вернусь. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет, повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать, только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Я знаю, не скоро, быть может, ты войдешь бородатый, сутулый, иной. Твои добрые губы станут суше и строже, опаленные временем и войной. Я рванусь, подбегу и, наверное, заплачу, как когда-то уткнувшись в сырую шинель. Ты поднимешь мне голову, скажешь здравствуй, незнакомой рукой по щеке проведешь. Я слепну от слез, от ресниц и от счастья. Это будет не скоро, но ты придешь.
указ Народного комиссара Военно-морского флота Советского Союза СССР адмирала Николая Герасимовича Кузнецова от 25 мая 1942 года, номер 108, город Москва. В целях создания кадров, будущих специалистов флота высокой квалификации, требующих длительного обучения и практического плавания на кораблях военно-морского флота, приказываю к 1 августа 1942 года сформировать при учебном отряде Северного флота школу юнгов Северного флота с дислокацией на Соловецкие острова. Ходили на флот пацанами, было нам по 15 лет, за плечом небольшой рюкзачок. Уходили на флот пацанами, было нам по 15 лет, за плечом небольшой рюкзачок. И на груди комсомольский билет. Все смешалось в вокзальном сумбуре, в непонятных и жалостных войн. Так мы двинулись в грозную бурю, в тот далекий 42-й. Школа юнг, острова Соловецкие, беломорские ночи и дни. В них остались мечты наши детские, в них развеялись сладкие сны. Откуда вы? Из Москвы. Из Костромы. Из Иркутска. Из Ярославля. Мы прибыли на Соловецкие острова обучаться морскому делу, чтобы вместе со взрослыми матросами встать на защиту нашей Родины. Нелегко нам давались морские науки, и не все у нас сразу получалось. Жили в землянках, строили сами, учились всегда побеждать. Рано взрослели и рано мужали, чтоб Родину защищать. Не забыть, как пели песни, отчеканивая шаг, как в землянке душной, тесной, спать ложились натощак. Помним все узлы морские, как прокладывали курс, все уставы боевые и морзянку. Нас стали называть мальчиками с бантиками, потому что лента на бескозырке была как бантик. Было трудно, но интересно. Североморцы. Я. Тихоокеанцы. Я. Черноморцы. Я. Балтийцы. Высоко несите по морям гордое звание юнг. Пролетели года, отгремели бои, отболели, отмаялись раны твои. Но великому мужеству верность храня, ты стоишь и молчишь у святого огня. Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. Отчего же ты замер? На сердце ладонь и в глазах, как в ручьях, отразился огонь.
говорят, что не плачет. Солдат, он солдат. И что старые раны к ненастью болят. Но вчера было солнце, и солнце с утра. Что ж ты плачешь, солдат, у святого костра? Ты же выжил, солдат, хоть 100 раз умирал, хоть друзей хоронил и хоть на смерть стоял. Отчего же ты замер на сердце ладонь, и в глазах, как в ручьях, отразился огонь? Получив морскую специальность, овладев как надо ремеслом, окунулись в жесткую реальность. Боевой корабль теперь их дом. До победы путь еще был долг. Встали юнги на свои места. У артиллерийских установок и в радиорубках неспроста. Встали у торпедных аппаратов, встали за штурвалом кораблей. И врагов ждала за все расплата, и была победа все верней. Встали у торпедных аппаратов, встали за штурвалом кораблей. Жаль, не все пришли с войны мальчишки. Жаль, не всех потом их ждал успех. Но они навек в сердцах живые, и примером стали вы для всех. Этот год юбилейный. Школе юнг военно-морского флота на Соловецких островах исполняется 70 лет. Мы, мальчишки 21 века. Сейчас нам столько, как и вам тогда. И у нас была школа юнг на Соловецких островах. И нас тоже зовут юнгашами. Мы также влюблены в море и хотим стать моряками. 4 года подряд юнги и курсанты детского морского центра Костромы, Северодвинска, Архангельска принимают участие в летней смене школы юнг на Соловецких островах, где мы живем по распорядку школы юнг военной поры. В настоящее время юные моряки вновь готовятся к участию в летней смене школы юнг на Соловецких островах. Из рыжиков рагу, рыжим словно апельсины на снегу. Мать шутила, мать веселая была. Я от солнышка сыночка родила, а другой был черным-черным у нее, черным будто обгоревшее смолье. Хохотала над расспросами она, хохотала над расспросами она, хохотала над расспросами она. Говорила, слишком ночь была черна. В 41-м, в 40-памятном году прокричали репродукторы беду. Оба сына, оба двое соль земли, поклонились маме в пояс. 4 долгих года, 1418 дней шла на нашей земле самая кровопролитная и страшная война в истории человечества. Мальчики, они пережили страшное. Они простые солдаты, защищавшие свою родину, свой дом, свою мать. Их мужество и стойкость поистине героические. Они стояли насмерть и побеждали в жестоких боях, даже тогда, когда горела земля, крошились камни, плавилось железо. Люди оказались тверже металла, и люди, прошедшие этот кромешный ад, никогда его не забудут. Здесь нас бомбами глушили, здесь нас голодом морили,
мы с тобой, любимая страна, были все же все сильней. Нет, мы их не позабыли. 1418 огненных дней и ночей. Мир вспоминали в танке тесном, и грусть нежданная пришла о том, что легкою, как песня, жизнь наша до войны была. Так из глубин траншеи неба солдатам кажется синей, похож на сказочную небыль, клин серебристых журавлей. Кажется порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят и подают нам голоса. Не потому ль так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Существующих врагов горят в церквах по убиенным свечи. Молитесь, и, быть может, дураков в стране безродной станет чуть поменьше. Ну а пока покрыты сотни женщин, знамена черные траурных платков. Зажгите свечи, пусть замолчат колокола. Зажгите свечи, остановите ход часов. Зажгите свечи в день, когда в мире столько зла, что даже Бог закрыл от нас лицо. Зажгите свечи, когда хоронит сына мать. Зажгите свечи, когда за окнами война, когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи, когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи, когда мы все сошли с ума, но Бог еще не бросил нас. Зажгите свечи. Это женщины, старики, дети. Тыл жил по закону, все для фронта, все для победы. Самоотверженно переносил все невзгоды, терпел, любил, верил и ждал.
Но дети не только помогали взрослым в тылу. Пришел час, и они показали, каким огромным может стать маленькое детское сердце, когда разгорается в нем священная любовь к родине и ненависть к ее врагам. Мальчишки, девчонки, маленькие герои большой войны. Они сражались рядом со старшими, отцами и братьями. Сражались повсюду, и ни на миг не дрогнули юные сердца. Их повзрослевшее детство было наполнено такими немысленными испытаниями, что в это трудно было поверить. Но это было. Было в истории большой нашей страны. Было в судьбах ее маленьких ребят, обыкновенных мальчишек и девчонок. В сердце маленьком горе бездонное, в сердце словно отчаянный гром ленинградский. Гремит метроном, неумолчный гремит метроном. Дети войны набивались теплушки открытые, дети войны хоронили игрушки убитые. Никогда я забыть не смогу крошки хлеба на белом снегу, крошки хлеба на белом снегу. Вихрем огненным черным вороном налетела нежданно беда, разбросала нас во все стороны, с детством нас разлучив навсегда. Среди живых не осталось человека, который не ведал горечи потери. 27 миллионов ушли в бессмертие, чтобы жили мы. За 4 года войны от Костромской области в рядах Красной Армии сражалось 250 тысяч. Каждый второй из них не вернулся домой. Память, память. Ты же можешь, ты же должна стрелки на мгновение повернуть. Мы хотим не просто вспоминать имена, мы хотим в глаза заглянуть. Память, память. Память, память. За собой позови в те тревожные, далекие дни. Ты героев ушедших сейчас оживи, а живущим ныне юность верни. Право зажечь костер памяти предоставляется председателю Совета ветеранов Соловецкой школы юнг Борису Александровичу Нарицыну и исполняющими обязанности главстаршины детского морского центра Калашникову Александру. Опускает экипаж шлюпки «Надежда».
командир шлюпки Старостин Владимир Владимирович. Неугасима память поколений и память тех, кого так свято чтим. Давайте, люди, встанем на мгновенье и в скорби постоим и помолчим. Давайте помолчим минуту, всех павших вспомним имена, кто от фашизма спас планету, чьи жизни унесла война. И в память тех, кто землю спас, пылает пусть костер у нас. И озаряет шар земной, не утихает наша память о тех, кто был убит войной. Всегда будут помнить героические подвиги нашего народа в годы Великой Отечественной войны. Навечно останутся в наших сердцах имена героев, отдавших свою жизнь за наше будущее. Никогда не забудем мы тех, кто, не жалея своей жизни, завоевал свободу и счастье для грядущих поколений.
угла войны. Слово предоставляется первому заместителю директора Росвоенцентра при правительстве Российской Федерации Кальченко Григорию Ивановичу. Дорогие наши ветераны, уважаемые товарищи, поздравить вас с проведением, успешным проведением слета нашего морского форума. Пожелать вам успехов в тех соревнованиях, тех мероприятиях патриотических, в которых вы участвуете и будете еще завтра участвовать. И я думаю, мы еще встретимся и отметим лучших. Новых вам успехов! Слово предоставляется президенту фонда «Содействие патриотическому воспитанию детей и молодежи», доверенному лицу президента Российской Федерации Кремлевой Лидии Дмитриевне. Будущее военно-морского и гражданского флота России, позвольте поприветствовать вас, поздравить вас с уникальным слетом. Продолжаются традиции слета юных моряков. И очень символично, что в рамках этого слета вы посвящаете программу памяти, программу преклонения, отдать дань памяти и уважения великому подвигу юных защитников Отечества. Надеюсь, что юнги соловецкие вместе с нашей сменой, ребятами из Костромского морского центра еще лучше, еще глубже будут заниматься вопросом изучения истории российского флота и всю свою жизнь строить на лучших традициях российского флота. Спасибо. Обращаюсь ко всем живущим разных стран и наречий ради жизни веков грядущих объявить повсеместный праздник. День без выстрела на земле, день без выстрела на земле. Если праздник удачным будет, можно силы свои утроить, сговориться надежно людям и на радость людей устроить. Год без выстрела на земле, год без выстрела на земле. Врагом боролись все, и те, кто воевал, и работники тыла. Нельзя о них забыть. Женщины и дети заменили мужей и отцов у станков. Работа не прекращалась ни на день.
Женщины и дети занимались тяжелой мужской работой. Они не получали поблажек, снисхождения. Как болели и, казалось, отламывались руки после тяжелейшей работы. Но ведь это все для победы, для мужа, для сына, лишь бы не пришла похоронка. А похоронки приходили, и ручьем струились слезы, сливаясь в одну общую реку материнского горя. И разносился по всей России женский плач. Читал молитву, слабый голос в тишине. Под сводами и куполами храма. И сына воспитал отдать